Всем привет! В ремонте у меня Рено 19. Буду менять масло в двигателе, масляный фильтр, замена свечей. И, и все. Смотрим. Для замены масла в первую очередь откручиваем пробочку, заливную горловину. Заодно смотрим на нее, есть ли какие-то отложения. Потому что если двигатель изношен, и здесь очень много нагара. Потом снизу на поддоне откручиваем такую пробку. И если, же, если есть желательно поменять медную шайбу уплотнительно. Так, этот квадратик идет специально для французов. Он квадратик на 8 Если вы думаете, что открутите головку из набора, вот такой, то не получится. Он на 10 идет. Вообще желательно специализирую на ключик. Квадратик. Вот такой идет. Вот он как раз на 8 миллиметров. Все, поставили емкость под низ, слили масло. После того, как масло сольется, вот здесь фильтр. Откручиваем его. При установке нового не забывайте смазывать уплотнительную резинку масло залил теперь проверя проверяем уровень его так смотрим чуть больше чем половина значит норма переливать тоже нежелательно так при замене свечей не забывайте что каждый колпачок на свечах относится к своей к самому цилиндру. Так, перед тем как снимать вещи, в первую очередь надо очистить все полости от мусора. Звук. I never really noticed what you want. With you, I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Under my I don't think you understand what you're doing. Все белые чистые, то есть топливо сгорало хорошо. Даже керамические изоляторы не пробиты, немножко черные. А так, свечи в хорошем состоянии. Ну, по внешнему виду. Что смесь в цилиндрах сгорала хорошо. Так, теперь смотрите, даже на двигателе указано, что зазор должен быть между электродами 0,8 на новых свечах мы их щупом по-любому проверяем и устанавливаем зажимать сильно не надо вроде как я читал там вроде бы 2 килограмма зажимать свечу а потом на именно новую потом на 45 доворачивать не забывайте что на каждой свече это уплотнительное колечко оно идет пола с нитью Азбестовый вроде бы. Так что пережимать, особенно с первого раза, не стоит. Так, на свечах конкретно написано, что зазор между электродами 08, такой, как нам надо. И в описании, не буду уже фокусироваться, написано, что зажимаем при 28 ньютонаметрах и дожимаем до 30 до, 90 градусов то есть 28 ньютон на метр и 90 градусов вот так упала ничего сейчас достану закручу и когда буду зажимать еще покажу ну, вот, достался еще сначала закручиваем все от руки для того чтобы по резьбе хорошо пошло если не идет, не надо сильно крутить, потому что сорвете резьбу, голова алюминиевая, не будет потом геморрой. Все, вот руки зажал. Берем ключик. Вот, раз. Два. Щелчок обозначает, что килограммы достигнуты. теперь теперь дожимаем на 90 градусов 90, вот так раз Три четыре, все вещи стоят на месте. Ставим колпачки на место в той же самой последовательности чтобы зажигание не было сбито. Так. Чувствуете, как должна пружинка защелкнуться на свечах? Так, ну все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, кому помогло это видео. Все, всем пока.